Всем добрый день! Вот такую вот новогоднюю поделку я сделала. Камин я делала по мастер-классу Натальи Дроздовой. Вот, вообще камин, конечно, ну, как я считаю, шикарный получился. Так, вот олененок. Это у меня дочка делала его. Из синильной проволоки в фикс прайсе. Сначала из пластилина слепила олененка, потом обмотала его вот с такой проволочкой. Рожки 3D ручкой. Так. Там у меня гирлянда сунута, которая на батарейках. Сзади там все включается. Вазочка, ну тоже по типу такой я увидела в каком-то видео. Тоже там бусы вот это из фикс прайса. Так вот ее облагородила. Вот, веточки покрасила. Боа. Это еще, по-моему, в Алиэкспресс я заказывала давным-давно. Птички из фикс прайса. Так, вот это пуансетия тоже из фикс прайса. Подносик здесь интересно. Это даже не подносик вообще-то, а фоторамка. Она с пайетками. Тут вот он делается в одну сторону, в другую сторону. Такой, как хотите, так на ваше усмотрение можно фон, так сказать, сделать. Там пайетки, все блестит.